Я за вами проследую. Так, Мила Мока в своем домике. Место, чтобы Мока была. Ой, какая хорошая. Скажи, какая ты красивая. Рита, вы, может, свою качалочку вот эту заберете? Это для лялек. Для лялечек маленьких. А вот для вот этих. Мока, иди сюда. Мока, иди, тебя София зовет. Мока, иди сюда. А что-то не все ко мне, София. Не знаю. Дети, уже почти ваш обед готов. Мила, дай лапу. Видишь? Две не надо, одну. А теперь скажи, Мила, сидеть. Скажи, Мила, сидеть. Мила, сидеть. Иди ко мне, чтобы она тебя высоко. А теперь скажи, Мила, дай лапу. Лапу. Мила, Дай сиди. лапку. Дай лапу. Дай лапку. Дай Софии лапу. София, ты вот так руку поставь на высоте. Нет, вот так скажи. Дай лапу. Вот раз. Сидеть. Мила, сидеть. Дай лапу. О, видишь? Дала. Смотри, Мока, дай лапу. Ой, молодец. Давай, София. Мока. Так, Мила, теперь следующий дрессировщик. Сидеть. Мока, сидеть. Мока, сидеть. Мока. Мока, сидеть. Она почему-то не хочет воспринимать Софиин командный голос. Лапу попроси еще раз, Мила. Лапку. Мила. Мил.
София, лапку кто-нибудь. Наш ужин при свечах. А что ты с ней будешь делать? Так ты ешь ее сырую, зачем ты ее режешь? Да и они быстро варятся. Они замороженные были. А я такой рецепт первый раз, Рита, слышу, что можно сразу закидывать мороженые сосиски вместе с макаронами. Очень много нового рецепта. Ну что, готовы? Так ты попробуй. Да подожди ты шкурку, да, со шкуркой ешь. А ты отрежь просто кусочек и все. Подожди ты. Умничать не надо. Я могу только советы давать. Да. А мне кажется, они такие вкусные. Жирненькие такие прям. Ну, они жирненькие. Готовы? Ну все, кормим детей и гулять. Слушай, ты видела, что у тебя под ногами творится? Да, я знаю, как я их держу, чтобы они не... Рита, аккуратно, потому что здесь эти гиены моментально работают. Сразу. Ой, смотри, я такая зайка, лапочка, а на самом деле быстро съедает все. Да, Моконька? Ой. Хотите кетчуп? Можно я? Все. У тебя вкусно, Даль? Мама, нет. Ты любишь макароны? Да. Они горячие, и я горячий. И ты слышала, какой твой сын, а? Горячий. Ну-ка. Так. Ну-ка. Ну-ка, девочка, ну-ка, у нас собаки очень невоспитанные, мы про это знаем прям. Воспитанные. Посчитай калорий забыла. Сколько калорий в этой еде? Много. Дофига. Ну, сколько примерно? Сколько в этой тарелке? Кетчупа только на 100 калорий, наверное. Так, собаки, ну-ка быстро. Слабое Нельзя. звено нашли. Кто больше всех тут броняет. Мока. Все, не лезь. Так, одна сорока прилетела. Ну-ка. Отойди-ка. Ну-ка. Что, они что-то здесь подсобрались все. Ты про нас? И под вас, их как раз трое. А что мы пришли сюда? Тоже мама болит. Девчонки. Ты видела, какой у меня ряд? Смотри, тебе сейчас покажу. Видела у меня гортензии, какие выросли? Ага. Ой, такие красивые. В общем, мои Вообще любимые прям. цветы. Смотри, какая большая шапка. Красивая. На другой стороне другие гортензии. Говорит, да, я говорю, домой София нарезать. кусочек оторвала, когда мы уезжали тогда. Мы домой пришли, а он засох. А, ну вот они быстро приходят, да. он, видишь, он прям засох. Знаешь, хочется просто прям любоваться Красиво, ими так, да. да. А сейчас, видишь, от дождика тоже быстро будет. Это. Гонщик. Ну, Уже что ж ты на тормоз быстро дождь нажимаешь? прошел и все высохло. София, ты на тормоз не нажимай, ты подальше вставай. Уже все, рябина дала. Застряла? Нет, потому что не туда. Ну, если она будет купаться, Супер удачливая. портовая, да. То пошли, раз дети нас ведут в лес. Дети нас. Слушай, вот представляешь, уже дыхание осени, правда, чувствуется. Ну, хотя сейчас потеплело прям хорошо. Погода меняется буквально через каждые полчаса. Вот уже рябина, смотри, стала оранжевая. Буквально несколько дней назад она была такая желтая какая-то. Как все-таки красиво, когда за городом, да, вот этот лесок. Не, лес вообще обожаю. У него и это пахнет хорошо. Он успокаивает как-то, такое природа, да, вот птички даже сейчас. Да, вообще хорошо. И воздух такой дышится. Экозона. Релакс. Релакс. Я знаю, где можно детей спрятаться. Давай, вези. Макароны ела? Ела. Отрабатывать надо. Калорийность высокая? Высокая. Давай, девочка.
Идем. Все, приехали. Привет. А, грязная, грязная, ага. Она ходила в лес. По грибы. Мокрая вся. Ягодки для папы собирала. Собирала, да. Грязнулька. Ну все. Красноярский роллер Илья Савосин покоряет индонезийские трассы. Смотрите, как это было. Красноярскими новостями с нами поделился телеграм-канал «Бал дебютанток». К сезону дождей мы готовы. Тренд на офисный стиль, или его называют офис-код, никогда не теряет своей актуальности. Я сделала для вас небольшую подборку для вдохновения. А что мне очень понравилось носить, например, костюм тройка расстегнута и водолаз Вообще. без рукавов, а заменяя их элегантными перчатками. Дольче Габбана устроили настоящее царство летней экзотики, а Валерий Леонтьев всегда в тренде. Нашла фото из старого архива. Памела Андерсон и Лиам Нисон подогревают слухи о своем романе. После 10 лет совместной жизни их пару считали одной из самых красивых во французском современном кино. Вы только представьте картину. Вы покупаете тур в Турцию, плаваете в море, и тут вам с берега машет девушка. И вы присматриваетесь, а это не ваша жена. Это Дженнифер Лопес. Посмотрите, как это было. Носок Майкла Джексона продали на аукционе за 6000 евро. Это примерно 500 000 рублей. Говорят, что именно этот носок он носил во Франции во время шоу в 1997 году. Ким Кардашьян выпустила корректирующее белье для вашего лица. Увидеть красоту 50% от счастья. Остальные 50% в ваших руках. Увидимся в следующий вторник. Пока-пока.